Продолжаем судебное заседание. Фамилия Горохова или Чеснокова ничего не говорит? А вот вы сказали, увидели Сагараева возле КХО, да, он стоял с Герасимовым. Правильно? Как только я поднялся, да. Какое у вас впечатление, что сложилось, что это за человек? Ну, знаете, к народу постоянно каждый божий день ходят люди, соседи. Нет, давайте, я понял, вы уже говорили об этом. Именно вот вы увидели человека. Видите, что стоит Герасимов, с ним Ну, разговаривает. неизвестно мне человек, все какие там впечатления. Я человека первый раз вижу. Может, он офицер? Возможно, он и офицер. Ну, Конечно, я мог подумать, что он офицер. вы говорили, знаков различия вы не видели, да? Не было. А почему тогда подошли и что-то начали говорить ему? Что он нашел с ним общаться. Ну, просто бывают такие моменты, когда лица кавказской национальности приходят в роту, начинают там как-то себя нелояльно вести. У вас в рот так у свободный доступ? Спортсменов, да. Ну, это решается, то есть это уже с тачфизом согласовано все с командирами. То есть они приходят, говорят, что мы спортзал. Я просто не могу понять вашей логики. Вы говорите то, что вы не понимали, кто перед вами находится, да? Но в то же время вы решили вмешаться в разговор двух людей. Это мог быть... Изначально я подошел, чтобы доложить, что я пришел, и все военнослужащие пришли. Доложили, а дальше? Человек стал кавказской национальности. Я вот хочу вам объяснить, что бывают такие случаи, когда просто люди приходят, то есть начинают себя вести как-то, не совсем правильно. То есть офицерам объясняют, что так не нужно идти, пришли, идите сразу в спортзал. Вы же сказали, спокойная беседа была. Ну, они спокойно беседовали. Нормально. Я подошел, спросил, проблемы какие-то. Я подумал, что это одна из таких, опять же, ситуаций. Потому что видишь, что человек кавказской национальности. Я думаю, какие-то вопросы, споры, что-то произошло. Я был на удалении. Когда я подошел, доложил Герасимову, что я закончил, я просто видел, что там все на спокойных тонах происходит. Я спросил, он сказал, все нормально. Вы какие вопросы задавали Сагараеву? Я у него спросил, какой национальности. Потому что я вижу, что он не русский. Он сказал, осетин, Салани. Сагараев себя как-то дерзко вел или что? Вопрос снят наводящий. По-другому поставить. Как вел себя Сагараев? Нормально ему себе, да. Спокойно? Разговор был на каких тонах? Я сказал, спокойных тонах. Вопрос исследован. У вас был конфликт с Сагараевым до проведения спортивно-массовой работы? Нет. Сергей Сергеевич, а вот пришел в подразделение подполковник Мурачев. Почему он обратился именно к вам? Сколько находилось рядом военнослужащих? Помимо вас, Сагараева и Герасимова.
Я не знаю, как хлопало клетку, но я не заглядывал, не смотрел, сколько там хлопало военнослужащих. Не, я имею в виду рядом с вами. Вот чтобы вот прям рядом с вами никого не было. Не знаю, в радиусе 10 метров. Я не обращал внимания, это я не могу вам сказать. Вопрос понятен был? Да, вообще. Почему подполковник Мурачев обратился к вам, вы не можете сказать? Не могу сказать. Еще раз можно нам пояснить, как вы восприняли слова Мурачева? Спали? Как спали? Ну а как? Только так. Ну вот это дословно, что ли? Вот, поясните, пожалуйста. Вот вам задают стороны, да, вопрос. Вы вначале одно говорите, сейчас другое. Как-то дословно скажите, чтобы участники процесса поняли, что вам сказал Мурачев. Я пока раньше прочитал. Я вам задал, в смысле, прокурор вам. Уточните, чтобы участникам процесса было. Получите только без фанатизма. Не слышу. Получить только без фанатизма. А почему как спарринг именно? А как Ну, логику хочу понять. Проучить только без фанатизма. Я когда-то вообще стал понять, я вообще не понял вообще, что он хотел, имел в виду этими словами. Потому что мне никогда такого не говорил. Да и как вообще его сказать? Не, ну вы сейчас говорите, что я воспринял эти слова как спарринг. Ну так кто вас приняли. Почему вы не можете, да, пояснить? Нет. Ну не избить же мне его там, как его? Понять его избить или убить его, что, я не знаю, как вы можете эти слова воспринять. Не знаю, как проучить, только без фанатизма. Как можно? Ну я понял так. А кто находился поблизости, кто слышал вот эти слова Мурачева? Проучить его, осторожно без фанатизма. Кто еще? Я не могу сказать, что еще надо. А Цыгараев слышал эти слова? Не знаю. Ну, на каком отдалении он был? Ну, может, он не понял. Я не могу. Слышал, ну откуда я знаю, слышал Загораев или нет? Вы можете нам пояснить, как, кто где как стоял? Ну вот я стоял, Загораев, Герасимов. Вот тут выходил Мурачев. Он сказал это громко? Ну, по крайней мере, я услышал. Может, для кого-то громко, для кого-то. Нет, я имею в виду шепотом или обычным разговором. Нормальный голос. Фактически, теоретически, я так понимаю, что Цыгараев мог услышать, правильно эти слова? Может быть и мог, может быть и мог. Я не знаю, не могу за него сказать. Я так понял с ваших показаний, что Цыгараев хотел с вами о чем-то поговорить. Да. Он спросил меня, вот может ли он со мной один на один поговорить. А что я ему сказал, да, конечно, может. Так же, как любой военнослужащий. И дальше. Ну, только после всех мероприятий. Ну, и Герасимов сказал идти на занятия. Кому? А Цыгараеву? Я не слышу, что он говорил. Он сказал мне, Сергей, иди на занятия, все разговоры после. И дальше как события разворачиваются? Ну, а потом я с ним не получилось поговорить. Не, пошагово я имею в виду. Как вот? Вам Герасимов сказал идти на занятия. Ну, Вы куда пошли? я пошел под взвод. В смысле? В расположении? Кровать мой стоит. В кровати пошли. Да. С какой целью? Переобуться, берется снять. Цыгараев куда пошел? Спортзал. Ему без команды не давали Кого? уйти в спортзал? Ну, если по я не знаю. Давай никому. Герасимов сказал, Сергей, давай на занятия. Вот его слова. А почему с Цыгараевым-то не поговорили? В том
командир сказал после всего, сейчас на занятия. Как я могу оспорить приказ командира? Герасимов услышал эти слова? Какие? Ну, то, что он к вам обратился. Ну, наверное, вышел, он рядом стоял и сказал, что все разговоры после. А, он сказал, все разговоры после Герасимова. После занятий, да. То есть вы пошли переодеваться, я вас правильно понял? Ну, переобулся, да. В какую форму одежды вы приняли? Голый торс. Я не помню, китель, по-моему, есть снял. Сняли китель? Ну да, я просто пошел берцы снять, потому что берцы в спортзал нельзя. Так. Сняли берцы, Да, а китель. снимал китель, я не помню. Ну, по-моему, я снимал. А вы, как бы, вы стояли, Цыгараев раздетый был, да? Да, в Голый тапочках, штанах. Кителя на нем не было. Так физическая подготовка у меня какая-то оказалась. Ну, достаточно